Есть французские духи. Те, что вы хотели. Только для ценителей. Музыкальная программа «Вкус и цвет». О, спасибо. Дам кише. Привет, друзья! Это программа «Вкус и цвет». Меня зовут Артур Цавкилов, и сегодня я предлагаю послушать музыку гитарную, которая всегда скапливается у меня в немалых количествах. И по большому счету песен под гитару больше, чем электроники, джаза и классики, потому как гитара была и остается самым любимым народным инструментом последних лет 50. Ливерпульская группа «Stealing Sheep», «Убегающая овца», только недавно мне попалась на глаза – несмотря на пару причин, по которым это должно было случиться быстрее. Первая и главная причина – Stealing Sheep гнездится на британском лейбле Heavenly, который памятен как минимум такими именами, как Saint Etienne, Manic Street Preachers и хорошей группой Doves. И во-вторых, им уже лет 5, и альбом, который я недавно прослушал, уже второй по счету, называется он Not Real – «Нереальный». Я понимаю, что слово «неофолк» уже начинает вызывать расстройство кишечного свойства. Но, тем не менее, пластинка до странности восхитительная и нереально красивая. Вот примерно то же самое можно было бы сказать и про новый «Beach House». Хотя в случае со «Stealing Sheep» все немного иначе. Это смурной психофолк, немного разболтанный и неряшливый, и с такими милыми психоделическими интонациями, на которые способны только девушки. Что на самом деле так и есть. Это женское трио во главе с клавишницей и вокалисткой Ребеккой Хоули, которая саккумулировала в себе образы Йоко Оно и Жанны Д'Арк. Среди предпочтений этих прохипански настроенных девушек выделяются совсем нетипичные для похожей музыки коллективы. Это Крафтверк, Talking Heads и группа Кен. А песня, которую я выбрал для программы, вообще уносит в мир человеческих слабостей или недостатков, кому как. Называется она «Greed» – «Жадность».
Девичье трио из Ливерпуля, из вотчины, так сказать, британской поп-музыки, группа психофолкового толка Stealing Sheep, убегающая овца, с номером Greed, жадность.